Что-то слабенькое, надо подать огнем. Да рот закрой. Прямо на фотке как горит красиво. Ой. Вот такой костер как раз когда искупался. Угу. Мне надо минуты 3, чтобы было. Ого. Это мы сейчас где? А? Это где сейчас? Не понял. Где это сейчас все происходит? Верхнеиженск. Охереть. Мы еще не доехали, да, до своего места? Слушай, газовая Это труба. кочугара, а газовая труба там недалеко. Да, будет. Пиздарики. Видишь, еще она горит вот тут вот. Да, она вот сюда вот потихоньку. Если вот сейчас надо им вот это все обливать, по идее. Они вот там вначале, видишь, облили все. Видишь, а там в середине. Оно не могло просто так само по себе Да. загореться. Помаши ручкой. Ручкой помаши. Улыбаемся и машем. Потом будешь себя где-нибудь смотреть. А? Блядь. Блядь. Чего вы не сказали, что тут грязь? А я пиздую себе. Сигарет не брал? Нет. Пока не сгорит. Там такой жар. Газовая труба вот она. И пластмассовая, и вся. Вот так вот. Вот так вот. Вот это по-любому надо. Вот и лес рядышком. И там она найдет, там газовая пошла на. Да, собака? Тебе тепло сейчас, да? Тепло. Он ништяк, да? Ты подойди ближе, погрейся. А мне и так горячо. Бля, какой огонь на камере красивый. А? Огонь какой на камере красивый. Что? Что, добавила этот эффект, что ли, опять? Нет, я ничего не добавляла, без эффектов снимаю. Меня попросили 3 минуты, чтобы я снимала. Час ночи. Ты притык подойди прям. Ты что, ебану? Вообще, Так где нас сначала водой облить, сама не захотел.